как у наших у ворот чудо-дерево растет. Чудо-чудо, чудо-чудо расчудесное. Ни листочки на нем, ни цветочки на нем, а чулки да башмаки, словно яблоки. Мама по саду пойдет, мама с дерева сорвет туфельки-сапожки, новые калошки. Папа по саду пойдет, папа с дерева сорвет Маши-гамаши, Зинки-ботинки, Нинки-чулки. А для Мурочки такие крохотные, голубые, вязаные башмачки и с помпончиками. Вот какое дерево, чудесное дерево. Эй, вы, ребятки, голые пятки, рваные сапожки, драные калошки, кому нужны сапоги, к чудо-дереву беги, лапти созрели, валенки поспели, что ж вы зеваете, их не обрываете, рвите их, убогие, рвите босоногие, не придется вам опять по морозу щеголять дырками-заплатками, голенькими пятками».